Всем привет! Поступил заказ на набор для камина. Сделал каминный набор на 3 предмета. Стойку и ручки изготовил из трубы 15 на 15. Стенка 1,5, скрученная в торсион. Узоры также труба 15 на 15. Раньше делал из 14 квадрата, но, конечно, по весу очень тяжеловато. Кочерга и совок весят в 2 раза тяжелее. Здесь у нас 8 квадрат. Тут шиночка приварена. Все сделано на холодную. Совочек. Толщина 1 миллиметр. И вот такая у нас получилась дровница. Дровница. Профильная труба 15 на 15. Покрашено все в черный цвет. Запатинировано. Еще поступил заказ на 2 почтовых ящика на Авито. Вот. Сегодня надо будет их отправлять по адресу. Вот такой вот у нас получился комплект. Так вот. Кому видео понравилось, ставьте палец вверх, пишите комментарии. Вам желаю удачи, здоровья. Спасибо за просмотр. Пока.